Доброе утро, Республика! Все, кто встречает это утро вместе с нами, с телеканалом НВК Саха и программой «Новый день». Эту неделю мы начинаем с площади Орджоникидзе в городе Якутске. Если вокруг летает мошка, значит, видимо, лето в самом разгаре. И это очень сильно чувствуется, прям вокруг тут прямо кишит. Кстати, до начала августа остается всего лишь 9 дней, и уже заключительная неделя июля пошла. Какая погода будет на этой неделе, так сказать, непосредственно сегодня, узнаем от наших синоптиков. Сегодня, по данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в центральных улусах утром было от плюс 3 до плюс 11, днем плюс 25, в Заречье плюс 5, плюс 16, днем плюс 21, плюс 24, на юге республики плюс 8, плюс 12 утром, днем плюс 12, плюс 14, в Вилюйских улусах плюс 7, плюс 13, утром, днем плюс 24, плюс 27. В Нижнеленских плюс 11, плюс 16, днем плюс 18, плюс 25. На западе плюс 7, плюс 12, днем плюс 23, плюс 25. В Колымо-Идгирских улусах холодно. Плюс 1, плюс 10 утром, днем плюс 2, плюс 8. В Янских такой же температурный фон сохранится. Плюс 1, плюс 6 утром, днем плюс 3, плюс 8. На северо-западе плюс 4, плюс 19, днем плюс 6, плюс 24. В Якутске в 6 утра температура воздуха плюс 16 градусов. Атмосферное давление 751 миллиметр ртутного столба. Ветер северо-восточный дует со скоростью 2,5 метров в секунду. Днем ожидается усиление до 50 метров в секунду. А температура воздуха будет днем плюс 25, плюс 27 градусов. А сейчас передаю слово информационной службе нашего канала. Узнаем события, которые произошли в республике и за ее пределами. В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Поправки в федеральный бюджет этого года подписал президент России Владимир Путин. Согласно изменениям, профицит бюджета сокращается с 1,8% до 1,7% валового внутреннего продукта. В документе значится, что доходы бюджета в текущем году увеличиваются на 205,5 миллиарда рублей, а расходы на 256,5 миллиарда. Профицит бюджета сокращается на 51 миллиард рублей. Прогноз по курсу рубля по итогам года пересмотрен в сторону ослабления. Отмечается, что поправки в бюджет перераспределяют финансирование. Так, на завершение строительства многоквартирных домов для защиты дольщиков выделено 36 миллиардов рублей, а на поручительство по кредитам на строительство таких домов или на рефинансирование застройщика еще 2 миллиарда рублей. Вопросы транспортной доступности региона обсудили на межрегиональном совещании лидеры цифрового развития. Первый вопрос коснулся реализации нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Как отметил первый заместитель председателя правительства Якутии Алексей Колодезников, работы находятся на постоянном контроле. Все действия в столице будут завершены до 31 октября. Следующий вопрос коснулся проекта Ленского моста. Глава Якутии Айсан Николаев отметил, что мост позволит не только увеличить круглогодичную транспортную доступность, но и сформирует новые транспортные магистрали, в том числе северный широтный пояс. Кроме того, на совещании были рассмотрены варианты реализации проекта Ленского моста. В этом году был установлен абсолютный максимум за историю золотодобывающей промышленности в Алданском районе Якутии. Было добыто 12 тонн 600 килограммов золота. Об этом сообщил глава республики Айсан Николаев в рамках визита в Алданский район. Как он отметил, последние годы виден серьезный рост добычи. Это означает, что идет развитие, внедряются новые технологии, продолжают создаваться рабочие места и условия. Айсан Николаев также посетил золотоизвлекательную фабрику «Полюс Алдан». По итогам прошлого года предприятие сумело произвести более 6 тонн золота. Как сообщил управляющий директор «Полюс Алдан» Алексей Носков, это результат взаимной плодотворной работы с руководством республики. Золотодобывающая промышленность остается одной из главных опор развития экономики района и одним из главных отраслей социально-экономического развития республики.
В России могут изменить законодательство об охотничьих хозяйствах. Об этом рассказал глава Минприроды Дмитрий Кобылкин. По его словам, в ближайшее время будут приняты законы, позволяющие и иностранным охотникам, в том числе, приезжать в Россию и чувствовать себя не хуже, чем в Европе. Кроме того, в отрасли ожидаются изменения в нормативно-правовых актах, сообщил министр. Ранее стало известно, что луки могут включить в список охотничьего оружия. В таком случае купить их можно будет только при наличии охотничьего билета. Соответствующий законопроект приняла Госдума во втором чтении 18 июля. Роспотребнадзор Якутии исследует атмосферный воздух в связи с лесными пожарами. За текущую неделю исследовано 14 проф атмосферного воздуха в городе Якутске, Вилюйске и поселке Батагай Верхоянского района по показателям оксид углерода, оксид азота, диоксид серы и диоксид азота. 17 июля было установлено превышение предельно допустимых концентраций по содержанию оксида углерода в Батагае. В населенном пункте была отмечена задымленность от слабой до средней интенсивности. В медицинские организации обращение от населения на отравление угарным газом не поступало. Случаев отравления продуктами горения угарным газом не зарегистрировано. Разработаны новые механизмы переселения граждан из непригодного жилья. Накануне истек срок, установленный поручением Владимира Путина. Поправки в жилищный кодекс и ряд других законодательных актов сейчас в правительстве и в ближайшее время будут направлены в Госдуму. Так, если у человека в собственности находится несколько жилых помещений в аварийном фонде, субсидия на переселение будет выделена только на одном. Кроме того, если у людей нет другого жилья, им после выплаты компенсации должны помочь купить новые метры. Но это не должно касаться тех, кто приобрел жилье в качестве инвестиций после признания его аварийным. Еще одной мерой может стать усиление контроля за качеством и своевременностью проведения капитального ремонта. У фонда ЖКХ больше всего нареканий к новым домам для переселенцев в Омской, Амурской областях и Якутии. К этому часу у меня вся информация. Оставайтесь на нашем телеканале. Лето – пора отпусков. В 2009 году увеличилось количество стран, доступных для россиян без виз. Их стало, как показывают последние данные, уже 119. В начале 2018 года россияне могли посещать без визы только 110 стран. Так что мир для россиян расширяется, но для посещения любой страны, безусловно, необходим заграничный паспорт. Как его оформить, что для этого нужно, узнаем от наших коллег. Заграничный паспорт гражданина Российской Федерации – это официальный документ, удостоверяющий личность гражданина при выезде за пределы и пребывании за пределами страны, а также при въезде на территорию государства из заграничной поездки. Теперь получить загранпаспорт стало намного быстрее и удобнее через сайт государственных услуг. Для этого необходимо посетить официальный сайт госуслуг, заполнить электронное заявление, а далее следовать инструкции. Через официальный портал госуслуг можно подать заявление на заграничный паспорт старого и нового поколения. На паспорт нового образца госпошлина для взрослых стоит 3500 рублей, а на старого образца – 1400 рублей. А госпошлина для детей до 14 лет на паспорт нового образца – 1750 рублей, а на старого образца – 700 рублей. После того, как подадите электронное заявление и ведомство его проверит, то получите сообщение о результатах проверки в личном кабинете на госуслугах. Если будут ошибки, вы сможете исправить заявление и отправить его повторно. В случае успешной электронной подачи заявления в личный кабинет придет приглашение на посещение ведомства. Вам нужно будет записаться на прием в отделении МВД России или МФЦ. Поэтому специалисты советуют подать заявление на получение заграничного паспорта через сайт госуслуг. Пользуйтесь, это удобно, просто и быстро.
С наступлением длительных летних каникул перед родителями всегда встает вопрос, чем занять своих детей. Ну, можно, допустим, отправить их в деревню к бабушке, можно отправить на летнюю площадку возле школы. Один из вариантов – это пришкольный лагерь дневного пребывания под присмотром педагогов. А в этом виде отдыха в Нерюнге расскажут наши коллеги из Нерюнгринского района. Школы Южной Якутии распахнули свои двери для второго сезона лагерей дневного пребывания. В течение смен ребята ходят в походы и посещают экскурсии, занимаются спортом и участвуют в интересных мероприятиях. При комплектовании смены лагеря первоочередным правом пользовались обучающие из категории малообеспеченных многодетных семей, семей группы риска, детей под опекой. Во второй смене 168 детей. В лагерях они проводят досуг. Самая главная задача – это чтобы они отдохнули. Их очень хорошо кормят, во-первых. Во-вторых, они занимаются такой деятельностью, как поделки, рисунки, чтобы у них успокоилась нервная система. Вот сейчас, когда у нас как раз закрытие будет лагеря, будет творческие поделки, это творческие работы. Вот они сейчас собирают монетки, и потом они свои эти рисунки, поделки друг у друга покупают. Это самая интересная вот такая программа будет в конце сезона. В развлекательной форме, как и на празднике «Якутия моя родная», детей знакомят с национальными традициями и историей. Детей наряжают в национальные костюмы и предлагают выступить со своими номерами, вовлекая в мероприятие. Кто-то исполнил якутские национальные танцы, а кто-то с волнением и трепетом рассказывал свои стихи. Кругом леса, моя Якутия, моя республика Саха. Воспитатели старались помочь детям и поддерживали их на выступлениях. Мы играем, рисуем, в догонялки играем. Но мы идем гулять, танцуем, делаем конкурсы. Летние пришкольные лагеря в Нерюнгринском районе работают в 2 сезона. Отдыхом и оздоровлением будет охвачено около 1000 обучающихся. Второй сезон детских пришкольных лагерей закончится 22 июля. Екатерина Павлова, Татьяна Дебрина, Захар Головин, Нерюнгри. Вы хотите всегда выглядеть безупречно, не тратя драгоценное время на нанесение макияжа? Или мечтаете освоить новую, востребованную профессию в индустрии красоты? Во все времена ценится натуральность и естественность. И чтобы ваша красота заиграла всеми гранями, мы приглашаем вас в наш центр эстетики «Сандар». Наш центр является эксклюзивным представителем техники «Натурель» Республики Саха-Якутия, и к нам едут на обучение со всего мира. Я живу в Казахстане 4-й год и специально приехала учиться в центр «Сандар» в технике «Натурель». Скоро техника «Натурель» появится и в Милане. Центр эстетики «Сандар», и ваша красота заиграет всеми гранями. Июля исполнилось 100 лет старожилу Алданского района Ольге Алексеевне Стриковой. В субботу в администрации Алданского района в ее честь звучали слова поздравлений и добрых пожеланий, в том числе и от президента России Владимира Владимировича Путина. Виновница торжества поделилась секретом долголетия. Она сказала: «Надо работать, тогда будет и здоровье, и время погулять всегда найдется». Предлагается познакомиться с ней поближе. Всю сознательную жизнь Ольга Стрикова прожила в Алдане. Сколько себя помнит, без дела не сидела. Вот и рецепт долголетия у Ольги Алексеевны, как и у многих долгожителей, один. Вот чтоб секрет долголетия. Работать учиться. Все будет по работе, все будет хорошо, будет и здоровье, будет и время погулять, и поплясать, и попеть. 13 июля в 100-й раз Ольга Алексеевна отметила свой день рождения. Он прошел в торжественной обстановке в администрации района. Приветственный адрес от президента страны, почетный знак долгожителей Якутии, цветы и подарки, а главное – внимание, которого так не хватает пожилым людям.
Ольга Алексеевна у нас находится на соцобслуживании уже 10 лет. Как бы было 90 лет исполнилось, мы взяли на соцобслуживание. Она у нас является ветераном тыла. Она такая активная, у нее жизненная позиция. Мы ей желаем здоровья, счастья, и удачи. Что еще можно пожелать? Еще лет 100 и прожить. На долю ветерана тыла выпало немало. За свой век Ольга Алексеевна насмотрелась всякого. Да и жизнь сладкой никогда не была. Но и в ней находились радости. Почти каждый раз, когда я прихожу к ней, мы все время говорим, она вспоминает за свою прошлую жизнь, за то, как они добирались до Алдана всей семьей, как она работала, как непросто было. О детях поговорим ее, о внуках. Всегда есть о чем поговорить, вспомнить, за 100 лет есть что бабушке. Весь век я в работе. 7 часов я уже на работе, как часовой. По паям ухожу. Приду, начальник придет, я уже все ему докладываю. Все уже узнала, что за сутки произошло, что случилось. Ольга Стрикова стала третьей в истории Алданского района, кто перешагнул вековую жизненную черту. Разменяв 200 лет, юбилярша не жалуется на жизнь, потому что знает, все приходит и уходит. Главное, чтобы помнили. Руслан Павлов, Александр Лукин, Алдан. Когда на улице замечательная погода и хочется отдыхать, загорать, допустим, и наслаждаться в целом летним отдыхом, уж точно болезнь никому не нужна. И хотя риски именно в такой период простудиться имеются, особенно это касается детей, поэтому совет детского врача-инфекциониста, думаю, как раз сейчас вам пользуется. Инфекции, острые кишечные инфекции, как обычно, они у нас круглогодичные, но в настоящее летнее время распространены в основном бактериальные кишечные инфекции, такие как сальмонеллез в основном, и развитие кишечных инфекций вызваны условно-патогенной флорой. Клинически у детей поднимается высокая температура, появляется синдром диареи, это жидкий стул, и интоксикационный синдром, это слабость, не хочет кушать, рвота может быть. Довольно неприятные симптомы для ребенка. Основное последствие у нас, что может утяжелить состояние ребенка, это обезвоживание. То есть дети вплоть до реанимационных мероприятий. Это может быть снижение давления, обезвоживание в виде сухости полости рта, слабости. Дети даже не могут встать у нас. Поэтому обязательно надо будет обратиться к участковому педиатру, если по направлению. Если это ночью, участкового педиатра нет, конечно, вызов скорой помощи. Профилактика кишечных инфекций именно по сальмонеллезу, как всегда, мытье рук, гигиена. И продукты, яйца обязательно надо мыть. А продукты хорошо проваривать и не нарушать технологию приготовления. То есть, если вы разделывали курицу на какой-то доске, то готовую курицу для разделки уже на эту доску класть нельзя. Иначе вы можете этот готовый продукт заразить уже сальмонеллами. В летний период, конечно, продукты должны быть выбираться более тщательно, смотреть, чтобы не было испорченных продуктов, не нарушать технологию приготовления, мытье, гигиена рук ребенка, это обязательное, пить кипяченую воду, это обязательно, так как могут быть помимо сальмонеллезной инфекции, еще может быть и вирусная инфекция, которая чаще передается через некипяченую воду. Это может быть ротавирус, норовирус, который часто у нас регистрируется. Кишечных инфекций как такого возраста нет. Болеют все от 0 возраста и до старости. Но преимущественно вирусные кишечные инфекции у нас регистрируются у детей до 3 лет чаще. А у детей старшего возраста чаще бактериальные. Но могут быть и микс-инфекции вирусно-бактериальные, когда мы выявляем и сальмонеллез, и какую-то вирусную инфекцию. Это энтеросорбенты должны быть обязательно. Это основной препарат наших при кишечных инфекциях. Они сорбируют на себя и вирусы, и бактерии, то есть уменьшает их количество в кишечнике. Плюс биопрепараты должны быть тоже, которые нормализуют нормальную микрофлору, жаропонижающие, если у него вдруг возникла температура. И можно препараты, электролитные препараты, которые восполняют те электролиты, которые ребенок потерял с рвотой и жидким стулом. 넘어간다
Зимний дом от 가서 발견한다. 아리랑 아리랑 아라리요 아리랑 그대로 넘어간다. 천천 하늘에 별도 많고 우리 내 가슴에 희망도 많다. Вот такие корейские напевы прямо на площади Орджоникидзе в рамках года консолидации. Мы прослушали от Нургуяны Кан. Доброе утро. У нас еще в гостях Шамаева Вера Гивеновна, которая является председателем ассоциации корейцев города Якутск. Но, Вера Гивеновна, вам первый вопрос. Как вы восприняли год консолидации, объявленный главой республики Арсением Сергеевичем Николаевым? Ну, я думаю, что год консолидации – это год единения, год содружества, можем так сказать. И, конечно, это очень хорошо, что мы должны, все народы, проживающие в республике, в городе, должны объединяться, решать единые задачи. Все это должно быть в дружбе и в согласии. Поэтому я думаю, что это очень хорошо, что объявлено. И вообще-то он должен быть постоянно. Консолидация должна быть постоянно. Мы должны всегда все решать вместе в содружестве и, как говорится, в согласии. А есть какие-то планы уже у корейской общины города Якутска по проведению года консолидации? Может, какие-то мероприятия? Ну, мы планируем, во-первых, круглый стол по году консолидации провести. Это уже попозже немножко к осени. И у нас есть такой праздник Чусок, осенний праздник, который в основном мы проводим традиционно в сахакорейской школе, где обучаются дети разных народов. И для того, чтобы они знали традиции, чтобы, значит, как историю Кореи и так далее. Поэтому вот здесь они практически с нами вместе готовятся. Они участвуют в конкурсах, они проводят игры, проводят различные традиционные, значит, мероприятия. И поэтому они практически осваивают все это. Поэтому хорошо. И проводится осенняя ярмарка урожая, потому что это праздник урожая. Нургуяна, вы кроме того, что прекрасно поете, еще и проводите мастер-классы. Вот. Да, я провожу уже второй год мастер-классы по корейской традиционной кухне, где я знакомлю якутян не только с традиционной кухней, но также и с культурой Кореи. А вот как можно попасть на ваш мастер-класс? На мастер-класс можно попасть через Инстаграм, у меня есть страница в Инстаграме, либо позвонить на мой номер телефона. В Инстаграме, я так понимаю, в Инстаграме, да, можно найти страницу, где я провожу мастер-классы. Вера Гивеновна, корейцы внесли большой вклад в развитие Якутии. Собственно говоря, год консолидации посвящен этому, чтобы вспоминать о том, какие народы вносили вклад в развитие нашего общего дела. Кого бы вы хотели бы вспомнить? Ну, у нас среди жителей города Якутска и Якутии известное имя нашего художника, живописца, народного художника Ким Леонида Александровича, который внес весомый вклад в развитие народного хозяйства, кстати, в развитие искусства. И очень много у него сейчас учеников, продолжателей его дела. И школа художественная города Якутска носит имя Леонида Александровича. У нас также есть многие люди, которые внесли весомый вклад в развитие. Вот у нас был ПАК Петр Александрович, имя которого связано со строительством орбиты. И в связи с тем, что была построена станция «Орбита», Якутия принимала центральное телевидение. Знаменитый хирург Югай Лев Андреевич. В настоящее время у нас Раиса Гивеновна, с которой связано формирование медицинского института образования. Она стояла у истоков. Сейчас как бы вернулись, начинаем
будем возвращаться к традиционным занятиям предков наших. И у нас создано крестьянское хозяйство знаменитое М, которое находится в Жатае, это крупное хозяйство, и крестьянское хозяйство Ким Валерий, крестьянское хозяйство Ан. У нас несколько крестьянских хозяйств, и мы в настоящее время, значит, как бы вот эти крестьянские хозяйства создали конкуренции привозной продукции овощной. И, в общем-то, они на рынке заслужили очень хорошую оценку. Чем сейчас живет корейская община города Якутска? Возможно, какие-то планы уже на будущее выстраивает? Ну, в принципе, на будущее мы хотим создать молодежное звено в общине, потому что если мы говорим о том, что наше поколение сейчас сохраняет вот эти все традиции корейского народа, историю, то мы должны сделать так, чтобы наше будущее, это молодежь, которая должна продолжать сохранение традиций. Если кто-то не знает, то мы должны знакомить. Поэтому вот мы проводим такие мероприятия, как у нас в мае месяце проводится День детей, когда мы собираем детей. Ну, мы собираем детей не только корейцев, но и других народов. У нас потом много смешанных браков. И поэтому дети знакомятся вот с играми традиционными, спортивными состязаниями корейскими. И поэтому, как бы, вот я думаю, что это будет продолжаться. Вот что означает вот цвета сегодня на вашем платье? Ну, цвета же разные, как говорится. Здесь нет такого, что означает что-то этот цвет. Просто корейские костюмы – это яркие цвета, это красные цвета, синие цвета, розовые, традиционные, нежные цвета. Но вот этот цвет нежный розовый, этот, скорее всего, связан с цветком, который, значит, есть в Корее цветок. Мугунхва. Да, мугунхва. Это традиционный цветок, и он как бы даже как эмблема Кореи. И он вот именно вот такого цвета. Спасибо большое, Вера Гевенна, Нергуяна, что подошли к нам сегодня утром. Хочется пожелать вам интересных новых мероприятий в год консолидации и удачи во всех делах. Спасибо. Хочется пожелать всем, кто отправляется сейчас на улицу, немножко побрызгаться антикомаринкой, потому что Машка, видимо, решила взять нас на измор. Хорошего настроения, хорошего понедельника и отличного дня. Всего вам самого доброго. До встречи в эфире НВК Саха. Нового дня. Пока-пока.